Помните ту самую BMW, которая скрипела в правом колесе? Так вот, ловите продолжение. Все тоже масло. Сколько машина проехала? Пару тысяч. Вот наш сайлентблок шаровая, которую мы смазывали. Это была левая сторона. Сейчас правая заскрипела. Вот как. Собственно, все то же самое. Магнит, масло. Сейчас будем смазывать. Итак, масло обязательно магнетик. Магнит, чтобы масло по шарику текло. И делаем укол. Опять же, все строго по инструкции. Заполняем 2/3 от пространства. Обязательно упираемся в металл, чтобы металл смазывался. Ну и как результат, тишина. Правая тоже вот у нас видно следы, но тишина, ничего не скрипит. Все хорошо. Но рекомендации поменять или весь рычаг, или как минимум пыльник. Разобрать, снять, забить новую смазку и поставить новый пыльник.